Как я пошел, а? Манифик! Чудесно! Ракета «Мед». Спасибо, что уступили дорогу. Вау! Осадное происшествие. Ракета «Мед». Скукота! Вернусь-ка я. Об этом руководству лучше не знать. Ну, держи. Не дурно, но тебе все равно не выиграть. Ау! Больше я так не подставлюсь. Хоп! Меня так легко не остановить. Вы не находите? Зачем ты так? Турбо! Внимание! В игре оружие высокого уровня. Годами этот трюк шлифовал. Напрасно ты это сделал, мой друг. Ты ударил, Франческо? Не дурно, но тебе все равно не выиграть. Оу. Оу. Что, уже не такой крутой? Без возможности. Они стреляют все точнее. Попробуем еще раз. Не совсем во... Ты стоишь или едешь? Ха-ха! Не будет себя ограничить. Напрасно ты это сделал, мой друг. Вот мы еще видимся. Ну вот зачем ты так? Не дурно, но тебе все равно не выиграть. Внимание! В игре оружие высокого уровня. Победа! Вот конечная цель.